как будто там побывал. Пап, ты такси вызываешь? Конечно. Пап, ты такси вызываешь? Такси, а? Вызываешь? Такси. Вот Арарат. Ну вот и увидели. Да. Пап, вызывай такси. Такси вызывай. Даже пап снимет сейчас. Как жаль. Угу. Хотела давно. Посикал, что ли, ребенок? Лёш, не прыгай, упадешь. Ну, маленько здесь ровненько, только осторожно. Ничего не ровно. Осторожненько. Алёш. Вот здесь камешки, вот здесь где поровнее. Там, где Я уже камешки. беспокоюсь. Вот потихоньку поднимемся, что? Вдвоем давай, а он... А через арт-галерею нельзя подняться А я не знаю. и там выйти где-нибудь. Там выше. Поднимись на второй этаж каскада. А издалека кажется, что сейчас это обрыв, кажется, а там ступеньки. Ой, я как издалека посмотрела. Обрыв там. Голова, а я это сфотографировала. Надо сейчас обойти. Вода, как будто бы из воды, да, потом такой легкий. Отлично. Наконец-то мы уже опять с другой Молодец, стороны. какая Алексей. Один раз уже слетел, уже Давай. Раз, два, три. Готовься. Раз, два, три. На каком этаже теперь? На третьем. Что? На третьем. На третьем? Офигеть, третий этаж. Мама, здесь тоже есть фонтан, только там этого человека нет. Смотри, там что за вход. Тоже нет. Никаких. Вот это мы сейчас там были, а теперь здесь находимся. Да, папа? Смотри, как он теперь уже высоко. Ощущение, что здесь обрыв, да? Такое ощущение, обрыв натуральный. Ой, как классно. Все равно это же прекрасно. Алёш, отойди от края. Не уходи там в ямку. Да, Лёш? А ты плакал. Смотри, как шикарно. Здесь все у нас фильм такой будет. Шикарный. Фильм. Смотри, как высоко сейчас мы заберемся. Вот они, все они прошли. Видите? Ну, пошлите.
Раз, два, три. Смотри, мам, здесь только картинка. Приготовься. Раз, два, три. Два, три. Смотри, дельфин. Дельфин вылетит. Дельфин. Акула. Вот иди сюда. Вот по этой линии шагай. Видишь? Маленькой. Пошли с тобой. Видишь, вот он?